интересный очень экспириенс, такой разрыв всех шаблонов, когда за 3 дня я получил в концентрированном виде учение, наверное, там, да, самые важные вещи из философских учений всех времен. И эти вещи очень четко попадали в душу и оставили, пожалуй, очень много вопросов в голове. Вопросов очень правильных, вопросов, которые очень сильно помогут дальше менять свою жизнь и жить ее гораздо более правильно, ярко, осознанно. В общем, фантастическое ощущение, которое очень сложно осмыслить сейчас в моменте, но которое будет совершенно точно нагонять со временем. Всем горячо рекомендую.